Всем привет, дорогие друзья! С вами, как всегда, я Геймер. И сегодня мы продолжаем выживать в Майнкрафте. Под прошлым роликом второй части, надеюсь, вы поставили лайки. И вот третья часть. Так, я в своем доме появился. Давайте куда пойдем? Что нам вообще нужно? У нас есть алмазная кирка, но нету железной, поэтому пошлите за ней. Так, кирка. Стоп. Почему у меня опять не сохраняется? Что такое? Все, вот так-то лучше. У нас остался уголь. Уголь мы поставим сюда. Вот так, все, пошлите в ту шахту, где она. Только надо ее найти. По-моему, она там. Так, стоп, ты же тут. Так, все, пока что с ней не играемся. Ну, где он? Так, стоп. Реально, где? Походу, я нашел. Да, так, ребята, я нашел. Падаем. Отнеси меня до дома. Мы знакомы. Уголь раз. Уголь два. Уголь три. Так, у нас есть 12 факелов теперь. Пошлите туда. Да реально ничего здесь нет. А здесь у нас что? Туда пойти. Туда. Хорошо, идем туда, ты меня приманил. А здесь куда идти? Пошлите вниз. Еще ничего не нашел, у меня остается 3 факела. Пацаны, а вот теперь кто мне скажет, какой левел моего везения? Да кто меня бьет? Да мне выйти! Ты сейчас у меня сгоришь. Алмазик раз. И все. Ладно, один алмазик. А виногаз прям сейчас круто. Они погромче бастардуют бас. Да-да, Валенбок. Нет, вот, ну, вы сейчас не шутите там ничего, да? Ну, вообще никак просто не шутите. 2 алмаза за ролик. Уже. Хочу напомнить, ролик только начался, ребята. Это нам на еще одну кирку. Допустим, нам Рекстоун дадут.
8 железка есть. Что у нас тут? Нормально. Дорогой, отнеси меня дома. Нет. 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 Поставьте камень. Фу. Во-первых, сейчас мне повезло. Вы что-то попутали, пацаны. Десять кусочек лавы он освещает. Да блин, у меня вообще нету ничего, чтобы сделать факела. Дорогой друг, поднеси. No. Ну забирайся же. Видим железка. Там еще железка. Ну ладно, сломаем это железка. Я ничего не понимаю, где что. Я сейчас умру из-за этой лавы скоро. И я. Куда пойдем? По-моему, мы сходили сюда, вот туда ходили. По-моему, туда ходили. Куда пойдем? Ладно, ребят, давайте умрем и пойдем домой. Кстати, я в этом, как его, я в броне. Отмена. Возрождение ролика идет 7 минут. А может, пора начать нам дом строить? А, спать пора. Пошлите, сделаем кровать. И мы за эту серию уже нашли 2 алмаза и железка. То есть нормально так. Дорогой друг, отнеси меня дома. Так, собираем здесь дерево. Какой мой дом? Этот... Нет. Ты что тут делаешь? Жителей убиваешь? На. Ты го поторгуйся. Библиотекарь. У него просто после ночей здесь остались нормальные жители. Ладно, так, вот это мой дом. Крафтим. Вот так. У нас получилось 20 досочек. Теперь идем наверх. Ломаем вот это. То, что я здесь понастроил после того, как этот дом горел. Во-первых, балкончик мы пока что чинить не будем, но здесь надо починить вот эти вот
дырки, а то, когда дождь идет, мне попадает. Так, вот это тоже надо починить. Стекло надо потом все починить. Все чинить здесь надо, короче. Здесь, наверное, можно даже так. Здесь. Где еще главное? А, вот здесь дырка. Что, пока что самое главное починили. Все, дырок нету. Наш дом, мне кажется, смотрится уже получше. Единственная дырка здесь, ну давайте ее уже заделаем. Что еще где можно заделать? Так. Так надо же заделать. Вот так вот. Так, пошлите еще сломаем деревню или не будем ломать деревню. Пошлите вон нормальный дуб добудем. Не, реально из этой деревни ни одного жителя. Вот я не удивлюсь, если ты будешь тем библиотекарем. Вот это один и тот же библиотекарь. Что такое, ребята? Где-то еще не был в той части. Тихо, чуть не упал. Ну там моя тыква стоит. Единственный дуб. Ломаем. Да, и без вас я в этом мире ничего не делаю, потому что в хардкорном выживании вы можете сказать: ой, я что-то из креатива там взял, что-то сделал другое, что там сдох уже 10 раз. Здесь я буду прям все на каждой серии буду делать. Вот все прям как... Вот, ну, вы поняли, короче. Кстати, вот эти можно флаги куда-то делать. Знамя злодея. Не, реально в этой деревне остался один житель. Вот этот мой дом. Потом нам все равно придется уходить из этого дома. Но пока что я еще в этом доме живу. Так, вот здесь заделаем. Вот здесь. Вот здесь дырка. Да блин, а. Да как, я ничего не нажимал, упал просто. Найс. Так. Ну. Угу. Тыч. Все, нам осталось дерево на крышу, а так мы все починили уже. Вообще круто. Ну, это дерево какое-то скучное. Наверное, ребята, в следующей серии мы уже будем путешествовать. Но пока можно побыть здесь. Но боюсь, что в путешествии я все вещи не смогу взять с собой. Какие-то оставлю, какие-то нет. Вот компас, что он делает вообще? Как мне помогает компас? Я кушать вообще хочу.
У меня еды нету. Кроме морковок. Зачем мне изумруды, если... Так, стоп. 2 жителя уже. Ой, сори. Библиотекарь тоже. Тоже библиотекарь, что ли? Они 2 библиотекарей. Что? У меня в деревне 2 жителя, а не 2 библиотекаря, ребят. Мне кажется, в следующей серии, да, мы уже будем переезжать отсюда, уходить отсюда. Потому что не, в такой деревне жить невозможно. А этот дом вообще сгорел весь. В такой деревне жить невозможно, ребят. Ладно, ребят, на этом мы, наверное, будем заканчивать наш ролик. Стоп, я сюда, в этот домик еще не заходил. Или заходил. А, заходил, да. Ладно, ребят, на этом мы заканчиваем наш ролик. Не забывайте подписываться на канал, если вы хотите увидеть следующую, 4-ю серию, как я буду путешествовать в поиске дома. Тогда ставьте лайки, подписывайтесь на канал и ждите эту серию. Ну, а это все. Всем удачи, всем пока-пока. Пока.